Итак, задача следующая. Эскалатор метро поднимает пассажира, который стоит неподвижно на нем за 1 минуту. Если пассажир идет по неподвижному эскалатору, то он поднимается за 3 минуты. За сколько времени пассажир поднимется, если будет идти по движущемуся эскалатору? То есть у нас задача известна только время. Итак, обозначим это Т1, это равно 1 минута. Это когда эскалатор поднимает пассажира, неподвижно стоящегося на эскалаторе, он поднимает за 1 минуту. И Т2 равно 3 минуты. Когда пассажир поднимается сам, движется по неподвижному эскалатору. Нам нужно узнать, какое время будет поднимать эскалатор, если пассажир по нему будет двигаться. Итак, давайте посмотрим, какие у нас здесь входные данные. Длина эскалатора у нас одинакова. И когда он движется, поднимая неподвижно стоящего пассажира, пусть она длина будет S, он поднимает его за 1 минуту. Это когда эскалатор движется. Пусть он движется со скоростью V1. И теперь второй вариант, когда неподвижный эскалатор, а по нем идет пассажир со скоростью какой-то V2, и он проходит неподвижный эскалатор за 2 минуты. Нам необходимо выяснить, какое время необходимо пассажиру, если эскалатор будет двигаться, и пассажир по нему будет двигаться. С той скоростью, которой он и раньше поднимался. Поскольку у нас одинаковая длина эскалатора, можем записать вот такие уравнения. S равно длина эскалатора равно скорость эскалатора V1 умножить на T1. То есть это он поднимает пассажира неподвижным за время T1 со своей скоростью. С другой стороны, длина эскалатора будет равна скорости пассажира, который идет по нему, проходит за время T2. И теперь еще третье уравнение, которое мы можем написать. Если пассажир будет двигаться по подвижному эскалатору, естественно, скорости будут складываться. То есть скорость эскалатора будет складываться со скоростью пассажира. Он подниматься, естественно, будет быстрее, с каким-то временем T. Вот теперь вот из этих уравнений мы каким-то образом должны посчитать, какой у нас будет, сколько у нас тут неизвестных. У нас получается 1, 2, 3 неизвестных. Все, система решается. Как мы ее решим? Давайте определим из этих первого и второго уравнения, определим скорость через длину и время. V1, то есть скорость эскалатора, который поднимает пассажира, будет равна длине эскалатора делить на время подъема. T1. Естественно, скорость пассажира, который движется по неподвижному эскалатору, тоже будет S, деленный на T2. И давайте теперь вот эти вот значения, которые мы получили, подставим третье уравнение вместо V1 и V2. И то у нас будет S равно, подставляем V вместо V1. S, деленный на T1 плюс S, деленный на T2. Это мы подставили то, что в скобках, и умножить на T, которое нам нужно найти. Давайте немножко преобразуем вот это все выражение. Вы, как, наверное, заметили о том, что мы можем как-то вынести S за скобку. Давайте это дело сделаем, чтобы оно нам не мешало. Тем более, что нам неизвестно, какая-нибудь S, что множится. Мы, если выносим S за скобку, мы получаем единичка, деленная на T1, плюс единица, деленная на T2. И множится на T. Сразу можно сделать эту операцию сокращения, чтобы он дальше нам не мешал. Здесь S и S сокращаем. Здесь получаем единицу, здесь получаем не 0, а единицу. Мы сокращаем на S. Итого мы получили единица равна вот этой дроби. Единица на T1 плюс единица на T2, что множится на T. Давайте теперь выполним операцию, которая находится внутри скобок, операцию сложения этих дробей. Получаем единичка равна. Общий знаменатель, естественно, будет T1 умножить на T2. Сюда идет для того, чтобы быть общим знаменателем, чтобы получить, домножаем на T2, а тут домножаем на T1. То есть T2 будет плюс T1. Давайте это запишем, чтобы было как-то порядочнее. T1 плюс T2. Перемены слагаемых, сумма не меняет. Что множится на T? Вот мы получили такое уравнение, где у нас неизвестное T. Домножим это выражение правую и левую часть на T1, что множится на T2. Здесь просто будет T1, T2, а тут оно сократится. Потому что если мы будем домножать на одинаковую величину, она просто был числитель и знаменатель сократится. Мы получаем такое значение T1, что множится на T2, равно скобочки T1 плюс T2, что множится на T. Естественно, можно теперь уже T отсюда найти. Тут будет T2,1, что T2 делится на вот эти скобки. T будет равно T1 множится на T2 и делится на T1 плюс T2. Теперь можем подставить значение сюда, которые известны в условии. В принципе, все тут известно. 1 минута множится на 3 минуты. И поскольку здесь будет размерность одинаковая, 1 минута плюс 3 минуты, можем вынести минуты за скобки, размерность, а сами значения сложить. То есть 1 плюс 3. Здесь будет минуты. Равна, уже до конца сделаем, минута множится на 3 минуты и делим на 4 минуты. Одно из этих значений как можно сократить, чтобы оно не мешало нам минуту. И мы получаем минуту просто 3/4 минуты. Мы получаем результат 3/4
минуты. Либо превратим это дело в секунды, если так удобнее. Это будет сколько? 45 секунд. Если человек будет двигаться с такой скоростью, как он шел, тут 3 минуты, еще будет эскалатор двигаться, то есть он будет подниматься за 45 секунд.